Что вы делаете? Ну как я руки, блин. зашел. Куда телефон украл, слышишь? Я не украл. Куда украл, блин, слышишь? Запись еще выключил, блин. На основании чего задерживаете? Вы не показываете свои документы. На основании чего задерживаете? Еще раз спрашиваю, на основании чего задерживаете? Ребят, снимайте, снимайте. предлагаю вам посмотреть наше видео с будикамов патрульного гавриша андрея нашего очень любимого бывшего патрульного который работал в управлении патрульной полиции в данный момент работает в экономике он перевелся он давно хотел перевестись но я думаю если бы он не успел перевестись мы бы его просто бы уволили посмотрите видео как происходило задержание как происходили действия по поводу 130 -й. Это человек, который нес трассу М13, если не ошибаюсь, эта трасса, она идет на выску от Лианы. Человек, таксист, ехал в селу Екатериновку. Данный экипаж вообще не должен был находиться в районе Екатериновки, этого села. Людям там летом купаются, а эти товарищи патрульные ездят и гоняют, думают, может там 130 и пьянка. Ну, в принципе, это правильно, но там они находиться не должны. Там должно быть ГРПП, сельского райотдела, насколько я понимаю, но не эти патрульные, которые должны трассу международного значения охранять и патрулировать. Но суть не в том. Суть в том, что они докопались до этого водителя, якобы у них есть ориентировка на 130, которую они не имели на выдуманную эту тему. Продували его, одевали в наручники, удаляли с видео, видео с его мобильного телефона. Я потом снимал сюжет, подъезжал ему. Этот человек говорит, да, действительно, мы его проверяли. Но протокола задержания никакого не было. Нам поступала информация с админпрактики, что Гавриш потом привозил протокол задержания, хотел, чтобы они его подкрепили к этим материалам. Админпрактика в этом отказала. Прошло уже больше полгода, сейчас идут суды по 126-й. И там по синим габаритам. По синим габаритам еще суда окончательного решения вынесено постановление нету. А вот по поводу суда 6, уже скорцевание ее есть. И судья Бершатская признала действия улейника напарника Гавруша протиправни. правни. То есть мы теперь будем подавать уже в прокуратуру, подавать в ДБР на этих товарищей. Гавриш уже не работает с патрульной полиции, напоминаю, он в экономике. Но мы к нему в гости съездим по поводу его прошлых преступлений, он так и не ответил. А вот по этим моментам, смотрите, как просто действуют работники полиции. Смотрите по их будикамов. Удачи, подписывайтесь. Ты бачишь, снимаю на телефон, на камеру. На камеру. сейчас проверю машину вашу. Подойдите ко мне. Да подойди ты ко мне. Что ты мне? Подойдите, подойдите. Иди сюда будем общаться. Сидишь там, кор... Царев в машине присел там и думаешь, что тебе будут бегать да, сейчас. Да, да, да. сейчас. Антон Игоревич, да? 92-го года рождения, вы? Неизвестно. Неизвестно? У вас порушення я 122 час 1. Возможно. Возможно, так? Да? Готові да. проти на настане оповне спініння. З чого вдруг? Вдруг? Так. Да. во перше для начала. Є підстави ознакомьте. вважати, що ви знаходите стані оповнеспінення. Звернувся анонім та повідомив, що водій. А мені це обращення. Нічого я не зобов'язан вам показувати. Зобов ви не повноважена особа. Де це написано, що зобов'язані зобов'язані. Де це написано, скажіть? Ви говорите, ви, ви, ви дождякові свої слова своїми. Ще раз. З помощью которого НПА все должны ознакомиться. Чего НПА? нормативно правовые ну, акти. Ну. Ну. Якщо анонім звертається, він не носить з собою якийсь там нормативний правовий акт і нотаріуса нема, що зараз швидко засвідчити Власна його звернення. Обращение, зафіксировано, анонімне ну, звернення, я ж вам поясню. Анонимна, не можу, вам, пояснити. Разниця, я анонимна, можу анонимна. вам нічого анонимна. показати, показати зрозумієте? Не можу. Как это не может? Вот так. Ну, я вот так, як можете, тільки навпаки. Антон Ігорович, придивіть своє посвідчення водія. Причины остановки. Я вам поясню. Нету причины. Я вам три остановка. раза уже поясню причину остановки. Вы показываете или не показываете? Нету скажите, причины остановки. Вы мне показываете или не показываете? Есть у меня какое-то нарушение, у меня есть какое-то нарушение. Я, Я не... вам поясню. Звернулся на ним, то поведомил, чем можете знакомиться с данным а? по Так вы Может, быть. Для этого Нет. надо проверить вас, правильно? Но. Или неправильно? Возможно. Но, возможно. Знаете, Видите? Свидетели... Каких свидетелей? Для чего? Для, Для драгера. Хорошо. Спасибо.

свидетель. Пожалуйста. Да, свидетелем, пожалуйста, потому что на два человека. Ну, два человека, там ничего страшного нема, никуда вас вызывать не будут, ничего. Ну, что вы начинаете? Это ваша супруга? Да. Ну, так о чем проблема? Вис... Ну, я для, Это не буду вас никуда вызывать, чтобы вы можете свои данные или какие-то неправильные. <связать> а что у вас за синие габариты? <связать> ну, вот такие. Вони ж не передбачені конструкції автомобіля такі. Один фіолетовий, вторий ще якийсь голубий. А ви знаєте, що, що за це штраф 340? От вам може і зараз буде і фіксуватися. Ви ж хотіли все по, -по закону? Буде по закону. Присаживайтесь в машину, не хочется? Идите в машину. Никто вас не оставляет. У нас уже вы так... Сейчас голос выкажут, я понимаю. Ну, всегда заведено. А? Всегда заведено, да? да. Ты таксиста вызывай

Там буде быстрее да, там просто продукты там Нічого там, там писати не надо ничего там и как это мне еще надо кивнуть так, так готовы про тест настав на поле спинения готовит про вас розпечатати трубочку ваши скільки? бывают трубочку вы распечатаете ну, на это вы распечатали Ну, а можна okay, вибрати Одна є. В нас не у нас тільки трубочка запечатана. Якщо ви не згодні, поїдемо до медичного закладу Ну 2... більше, я заходу. Немає, одна трубочка запаковається. Якщо ви не вірите, одна. їдемо на 2 бай, я ще раз повторюю. Пошли подивимось, я ж не буду вам носити. Ну, Почті в кейс заглянемо, якщо ви зараз поймете. Дивіться. открываю при вас. А что, что так? Что? так? А вот так. Обычно Ну, должна должна. Быть. ну обычно должно, но осталась одна. же один. Я говорю, Ваш не бэушный же продавать запакованный, правильно? Хорошо. Хорошо. Что, -что машину просаживаете? Да, Хотите в машине продуваться? Ну, какая разница. Добро. Могу и так, если надо. Открывать. герметичного заклада. Ну если не звони едем до медичного заклада. Ну, щас, почему я говорю. должен ехать? Я могу на месте дорогие, прийти. Ну да, вызывайте, проходите. Вызывайте. У нас другой... все такие трубочки. Вызывайте. Нет, ничего не буду вызывать. Вы ну что? блин, ну а как это? У вас должно быть обращение, во-первых, на службу о том, что даже пускай и анонимное. Не, ничего не должно быть. Ну... то только человек говорит. Ну как, откуда Аварий... а вы узнали то, что есть Давайте, вы готовы пройти или не готов? Скажите мне конкретный прийти. ответ. Я Давайте, готов. распаковывайте трубу, На ну, основании я этого не И все основания. Я же пояснил уже основания. Три раза вам сказал. Вы что-то выдумываете. Еду бы вы такого не, не увидели, да, чуть-чуть? Не готовы, были. Открывайте трубочки, продувайте. Зеле отказывайтесь. Я смотрю. Есть у вас два вы. Ну, смотрите. Не, если не согласны, едем на два ба. Еще раз вам говорю. На нашем не автомобиле. Допустим, допустим открываем. Пробуем контрольный забор по ветре. Дивимся, что трагали, Алкоголя нема, я Алкоголь Алкоголя нема. Алкоголя Нажимаем ОК. А свидетель один или два? Два. А где же второй? Свидетель другой, подъедите. Бачу, готов до Саня. Давайте 5 секунд, а шучка. Давайте. Прикру, можно, да? Да. Дуйте, дуйте. Еще, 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 все. Анулян. По Водитель По в разе, бачу? Все, вас больше мы не принимаем. А будет какой-то составлен или чек выписан о том, что Все без будет? алкогольного опьянения у вас должен быть по идее. Я распечатаю чек, Хорошо. пожалуйста. После еще не раз ведусь на регистрации Зачем? Зачем? Потому что у вас переобладнание. Светлые прилады вас не отвечают конструкцию. инструкции. Нет, нет. нет? А что, у вас должен быть один фиолетовый, который голубый, нормально, что? перегорели. Ну, перегорели. А что же вы, если а перегорели, не вставили двигатель. нормальные туда один диод Я ехал Давай, сюда. Да. Я Посвящение ехал сюда. Воде, на регистрации полис. Для начала... У вас есть порушение. А я туда. вам пояснил остановка уже. Остановка я вам по пояснил Нет. уже ваши порушения. Молодой человек, мы будем вы... налог вести или диалог? Смотрите, я вам пояснил. На налог или диалог? Ну, получается, вы ведете Ответьте Я вопрос. вам отвечаю, а вы мне начинаете. Ответьте на мой вопрос. Посвящение водя, сюда на регистрации полис. Отмечать на такие ваши вопросы я не хочу. Хорошо, Причем, для, начала, мол, для начала, для начала, для начала, принесите водяя, мне чек после прохождения. На кого чек? Вы кто? Вы разница? кто? Чек. Вы кто, скажите? Чек уже посещение должен водя. быть. Тест прошел. Ваше посвящение и... водея будет Тест, будь, тест Дивите, прошел. Девица, если вы мне сейчас не покажете посвящение водея, мы будем вас отремонтировать и ехать с вами до... Ваше служебное удостоверение. Городела. Пожалуйста. Я не снимаю, вот даже вот. Да смотрите. я же вам показываю, смотрите, спокойно. А, Гавриш Андрей Миколаевич. Угу, 26.04.22. Хорошо, номер жетона, жетон плохо видно. Да, 2 0 Видно. А 2 0 12 198 И а на... Да, а что, не, не состоянии? заметил? Нет. Нет. Можно немножечко дальше. 0198. Хорошо. Все сходится? Да. да. Вот, да. видите, а теперь давайте вас проверим. Ваши У документы. Нет. Я вам пояснил, получение. Да. дороже Я вам пояснив уже. Давайте, чекаю двух хвилин, якщо ви не показуєте документи. Ми відчинаємо двері і йдемо з вами там по делу. Все, діалог з вами ви вийдете Вы выйдете уже, Дивіться, є, є я два варіанти. Ілі ви виходите показувати свої варіанти. документи. Ні, ви не, ви не їдете. Чому? ми, Ілі за... ми вас будем задерживать. Да. Ви будете задержані буквально yes. через дві минути. я вам скажу. Выйдите с машины, я скажу, вы никуда сейчас не едете. Я пока положу в два... Ну, да, если что, скрутить, все, да, скрутил. Скрутил. Просто, да, Потеряем нож. нож. А что делать? Так я вы можете ホントその動らをしなきゃ早い。 Подходит на камеру, когда он начинает звонить, это сними, это долгая история, когда сейчас пошли на камеру mm -hmm. два раза, уже повторяю. Ну, молодцы, что вы неоднократно повторяете. Я же я еще вас Еще раз повторяю. чего? Я же пояснил уже. Ознакомь... Раза. Ознакомь... Ознакомьте, мне, пожалуйста, вы раза я не отказываюсь. Вы не отказываюсь. Чего вы что делаете? Вы, ходите, вы, ходите, вы, вы, что, вы что делаете? что вы делаете? делаете? вы да что руки, делаете? Руки. Что делаете? Руки. Что руки, блядь? Давай на них, блин. Чего? Я не отказываюсь. На закон. На закон... Чего вдруг? Что это вы делаете? Это это С чего вдруг? Вы, выходите, вы, делаете? Выходите, вы, вы, вы делаете? Помогали, что делаете? Вы что делаете? Что вы делаете? Вы что делаете? Алло. Вы что вы делаете? Руки. Что делаете? Ну я тебе руки, блин. Зашел! Куда телефон украл, Куда украл, блин, слышишь? Запись еще выключил, блин. На основании чего задерживаете? Вы не показываете свои документы. На основании чего задерживаете? Еще раз спрашиваю, на основании чего задерживаете? Ребят, снимайте, снимайте. Снимайте все, пожалуйста, на все Пойдем. четыре телефона. Так, потихонечку, по колени. На основании чего задерживаете? Ребят, снимайте, снимайте. Снимайте все, пожалуйста, на коленке телефон. Как? Потихоньку. На колени. Пошли на автомобиль. Автомобиль закрыт. Присаживайтесь. Нам пока. Снимите, пожалуйста, номер, бортовой номер. Пожалуйста. Ну и, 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 куда вы меня собрались везти? У меня автомобиль здесь остается открытый. Я не знаю. Ну, в смысле, а не, не знаю. Закрыли. А как, было когда было я его документы. должен был закрывать? На основании чего вообще задержали? На основании чего задержали? Отдайте мне мой телефон. Сейчас отдам. Присаживайтесь, Отдайте, пожалуйста. Мне присаживайтесь в машину. Присаживайтесь, Присаживайте машину. Мне... присаживайтесь. Я присаживайтесь еще раз говорю. Дайте мне, пожалуйста, мой телефон. Я говорю, присаживайтесь в автомобиль. <звы> Пошли, сейчас подойдешь, будешь у него спрашивать. Что ты меня ломал? Всякое такое. П Подойди сразу, пускай он тебе покажет свой службовый посвящен. Сейчас только водителя, чтобы он отпустил, чтобы я его не мешал. Вот он стоит, да? Нет, он. Да, он. Вот. Петушочек стоит наш. Дружочек наш. Доброй ночи. Службовое подсвечивание. А вы кто? А вы знаете. Не знаю. Представьтесь. Людина. Людина? Конечно. Спасибо. Здравствуйте. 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 Что они хотят? Что хотят? Э -э рис, штраф рис. писали мне. Просветите, что. пожалуйста, чтобы я вам не светил. Гавры. Да я не снимаю на свечу. Гаврыш... Андрей Миколаевич, инспектор батальона управления патрульного полиции в місті Жетон, жетон, э, жетон, палец, палец. Жетон 12-198, можно? 12-198. Вы заняты? Да. Общаемся. Ну давайте, мы Хорошо. вас подождем. Хорошо. Что, они хотят, а что вы хотят? А, нет, не хотят, что хотели? Где не хотел. Нет, где не хотел. Еще не просили? Нет. Денег. Нет, я не хочу. Павлович, вы же не уходите. Куда? Не вы не уходите, вы же нам комментарии не забудьте дать. Куда вы ходите? У вас аллергия на камеры. Да что случилось? Маяки? А? Что, случилось? Сказано, что случилось? Что с этим нам а а случилось? За что вы его ломали? Вы не показали вашего. За що ви волама? На, На яку закону вимогу? На мою закону вимогу. Яку? Я ж вам пояснив. Конкретно. Я ж вам пояснив вже. Воло рятування, щоб ви могли знаходити стані алкогольні спініння. Ми вас пройшли у правильно? Да, А да, да. Вы мне не сказали, от чего вообще вдруг появилось это последнее. Я же пояснил, вернулся. Вернулся да? а почему это вы пояснил... туда? а что я вам должен предоставить, скажите? Ну, должен, потому что я должен понимать, на каких основаниях ко мне вообще применялись. Ну, конечно. Спецсредства вообще. Конечно. Ну, конечно. На вас составлен... а вы применяли спецсредства? Конечно. Да? да? А протокол задержания? Все есть. Есть протокол Более, задержания? Склали, протокол -за задержания на гражданина есть. есть. Да. Ну, да, дайте ему ознакомиться, он должен подписать а? его. Почему когда вы его? За... А, вы когда вы его задержали? Когда вы его освободили, Андрей? Мы же знаем, как он оформляет. Протокол закрытия. Как что мы хотим? Покажите я хочу. Уз... Я хочу. Андрей, я, я хочу узнать, что. Я не хочу ничего объяснять. Что объясняет. вы кричите? Все, вы патрульный или кто? Вы подождите, мы сейчас на 102 позвонили. Они... Уже понял, позвонили. Я хочу узнать, что дорожная служба сделала не на трассе общественного пользования, а где-то в колхозе. Что, до свидания? Аллергия? Опять поехали? А что? Что, опять пис-пись?